Всем привет, подписчики, на связи я Вилка Пилка, и в этом видеоролике мы с вами играем в метель. Давайте. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой. Так, начинаем. Я немного могу ее проходить, Нужно выбираться потому отсюда. что я видел. Так, что мы имеем? Мы имеем здесь. Здесь нормально, ага, все, чики-пуки. Чему мы тут жить остаться не можем? Тут у нас полотенко. О, здесь у нас ключик. Для него, вроде как я помню, нужен молоточек. Поэтому давайте найдем молоток. Календарь можно снять, поставить. Угу. О! Ха! Смотрите, часть кирки. А где молоточек? Я помню, что где-то должен быть молоточек. Где молоток? Кстати, ставьте лайк, кто смотрит Холли Бам. А где реально, где молоток? Ага. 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 Скажу честно, ничего не понятно. Ладно, давайте я к вам вернусь. Да, я найду молоток, что ли. Я тупой. Молоток лежал вот тут, вот в этой коробочке. Дальше за стеклом. Нет, О! нет. А куда можно ключ? Куда? Сюда? Сюда? Куда? О! Изолента. Изоленту я видел. Нужно Сюда? поскорее вернуться в клетку. Сюда, что дальше? Ладно, уже в клетку, в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что его вылезал из клетки. А что если двигаться? Типа вот так вот ходить по периметру клетки. Ой, я рискнул. Видели? Я хожу. А что? Так, Ой, Пита, погоди-ка. нормально, дети. Что-то здесь Да не вроде так. так. Видимо, показалось. Давай, уходи. Так. О. О, какой пароль? Давайте найдем. 9. 9. 9. 8. 6, 7. 9, 8, 6, 7. 9, 8, 6, 7. 9, 8, 6, 7. Давайте сейчас попробуем. Миллионы комбинаций. То есть 9, 8, 7, 6. Это сколько у нас комбинаций будет? Я не знаю. Ну давайте я буду вводить, что ли. Давайте. Правильный пароль был 7, 6, 9, 8. Какая дверь открылась? А может мы эту откроем? Заперто с другой стороны. Что тут у нас? Шкафчики. Он даже не слышит. Что тут у нас имеется? О! Твою же мать! О! Нет, закрывайся. Куда это? Точняк, нам же еще надо вот это закрыть. Дверь закрыть, выключить панель питания. Все. Убегаем. Все, я спрятался здесь. Я нечаянно ее открыл. Здорово. А? Так, погоди-ка. Все нормально.
Что-то здесь не так. Да нормально все. Уйди. Видимо, показалось. Все, уходи. Да уйди ты уже, откройтесь ворота. Так, включаем. Сюда, сюда, сюда. Дверь. Что тут дальше можно? О. Рычаг. Рычаг, ну, наверное, смотрите сюда. А ломным для чего? Ничего для этого не подходит. А зачем нам гаечный ключ-то? Я реально не вдупляю. Угу. Угу. Я не вдупляю, что надо делать. Я тупой. Подписчики, я тупой. Что надо делать? Вот так. Угу. Гвоздидер. Возможно, где-то гвозди есть. Гвоздидер. Опа, кирка. Подтверждаю свои слова. Твою же мать. Но это не я, дядь. Все, проверка, все. Все, да, ведь? Я ничего не забыл. Ладно, давайте я прождусь. Или подождите, я хочу маленькую проверочку сделать. Он вроде должен принести какую-то специальную коробочку. Если не принесет, то я поставлю на паузу. О, реально несет! Смотрите, несет. Принес. Поставил. А? Все, ладно, пропускаем. Все, он ушел. Он принес коробочку, в которой что-то есть. Рычаг. Все, больше, да, ничего нету. Что еще можно взять? А, да, точно, я тупой. Смотрите, я вспомню, я помню, я не тупой. Я знаю. О, господи, трупак. Нам нужна деревяшка. Деревяшка. Чтобы подпереть дверку. А где эта деревяшка? Я не знаю, где деревяшка. Я тупой все-таки. Я уверена, она на видном месте где-то лежит. Так, не здесь. Ладно, давайте я вернусь, когда найду.